Всем привет, дорогие друзья! Многие автомобилисты сталкивались с такой проблемой, как скрип дверных уплотнителей. Сегодня я хочу вам рассказать, какой метод борьбы с этим я нашел и хочу с вами сегодня им поделиться. Досмотрите этот видеоролик до конца, и вы узнаете, как с этим бороться. Я попробовал много способов, много методов, различный силикон, различные смазки, масла. Все это реально работает, но оно работает также реально на 2-3 дня, и все, обратно начинается то же самое. Почему оно начинается? Я вот заметил тот момент, что резинка, верхний слой резинки, он пересыхает, и просто начинается трение какое-то непонятное об кузов автомобиля. Смотрите, что я предлагаю в этом случае. Вот у нас ВД-40, ее на резинку наносить вот так вот просто нельзя. Ее нужно наносить вот на тряпочку немножко, и делаем вот такую вот процедуру. Вот просто берем на уплотнители и наносим. Вот так вот по кругу. Каждую дверь, которая скрипит, вот просто берем, вот обрабатываем. И после этого всего у нас верхний слой резинки становится таким вот как будто бархатным. А все потому, что ВД-40 убирает хорошо грязь, пыль, влагу тоже убирает. И все чистит. Вот даже можно сравнить, где я обработал и где оно не обработано. То есть вот видно. Вот посмотрите, какая у меня тряпочка становится после того, как я один разочек прошелся. Давайте еще раз сделаем такую вот процедуру. Только уже немножко в другом месте. Вот хотя бы вот здесь. Вот данная процедура действительно, парни, помогает. Всем рекомендую, резинка не пересыхает и хуже ничего не становится. Это решение нашей проблемы. Посмотрите, вот верхний слой резинки, которая испорченная, из-за которой причины оно вот у нас скрипит, трещит. Вот это вот единственный метод решить. Друзья, если вам понравился этот видос и вы нашли в нем что-то полезное, поставьте палец вверх, подпишитесь на мой канал. И всем пока, друзья, еще увидимся.